Мухиддин Кабири, лидер партии Исламского возрождения, считает статью 25, часть 2 Конституционного закона Республики о выборах президента Республики Таджикистан неконституционным. С таким ходатайством 3 октября Мухиддин Кабири обратился в Конституционный суд Республики Таджикистан. В тексте ходатайства отмечается, что Конституционный закон является гарантом участия всех граждан в политической жизни страны, но противоречие заключается в том, что часть 2 статьи 25 создает определенные преграды гражданам страны, находящимся за пределами Таджикистана, в полной реализации их избирательного права и не соответствует требованиям международных документов, которые подписал Таджикистан. Закон о выборах президента Республики Таджикистан, от которого истекает дальнейшая процедура выдвижения и регистрации кандидатов на пост главы государства, ограничивает участие мигрантов в процедуре выдвижения, так как все бланки с подписями граждан должны быть заверены председателями районов и городов Таджикистана. Именно эта ситуация возмущает Мухиддина Кабири. При этом каждый кандидат до 7 октября должен собрать 210 тысяч подписей избирателей. Эксперт в области прав трудящихся мигрантов Нодира Абдуллаева ранее на страницах Азии Плюс отметила, что граждане Таджикистана должны иметь возможность полностью реализовать свои избирательные права вне зависимости от того, где они находятся. Она также добавила, что законодательство должно учитывать интересы всех групп, в том числе трудящихся мигрантов. Отметим, что проблема участия всех граждан Таджикистана в сборе подписей в поддержку того или иного кандидата обсуждается с 3 сентября, после заявления главы Центральной избирательной комиссии Шермухамада Шохийона об ограниченности закона Республики Таджикистан на выборах. Данное заявление стало поводом для поиска механизма решения проблемы. Это говорит о том, что таджикские эксперты и политики не думали о судьбе 2 миллионов сограждан, которые находятся за пределами государства. Центральная избирательная комиссия и законодательные структуры заранее предусмотрели такой исход событий, то есть мигранты не нужны обеим сторонам, а нужны их подписи. За последнее время ПИФТ и другие сторонники ОРСТ заявляют о давлении на инициативную группу кандидатов в президенты Онихол Бабаназаровой. По последним данным, 2 октября из города и районов Горно-Бадахшанской автономной области также поступили сообщения об очередных препятствиях и давлении. По последним данным предвыборного штаба Онихол Бабаназаровой, на сегодняшний день общее число собранных подписей в поддержку ее кандидатуры достигает 110 тысяч. В Нью-Йорке в рамках 68-й сессии Генассамблеи ООН состоялся круглый стол, посвященный международному и региональному сотрудничеству по вопросам инвалидности. Таджикистан в работе данного круглого стола представлял министр труда и социальной защиты Махмадамин Махмадаминов. По словам Махмадаминова, на сегодняшний день более 50% бюджета Таджикистана направлено на социальную защиту и социальные нужды. Только в 2010 году заработная плата была поднята в 2 раза. Также он отметил, что одно только финансирование социального сектора не решает все проблемы. Еще одно направление – это создание новых рабочих мест. Исходя из этого, совместно с Европейским Союзом была подготовлена концепция развития рынка рабочей силы до 2020 года. Махмадаминов отметил, что Таджикистан очень устойчиво работает со своими партнерами, среди которых Европейский Союз, учреждения ООН, Турецкое агентство по развитию и другие неправительственные, местные и зарубежные организации. Относительно социальной защиты инвалидов в Таджикистане утверждена правительственная концепция для детей с ограниченными возможностями. В Душанбе создан Центр реабилитации в партнерстве с Европейским Союзом и Турецким агентством по развитию. Кроме этого, Махмадаминов отметил, что в республике работает 8 домов-интернатов для инвалидов и престарелых. Эти интернаты полностью содержатся в рамках республиканского бюджета. Напомню, что по официальной статистике в Таджикистане проживает 164 тысячи инвалидов, из которых около 30 тысяч составляют дети. Минимальная пенсия каждого инвалида составляет 210 сомони, это около $40 США. Независимые специалисты подсчитали, что для скромной жизни на одного человека необходимо около 1000 сомони. Между тем, заработная плата в Таджикистане составляет около 450 сомони, то есть половину необходимого, а пенсия инвалида составляет почти 1/5 часть этой суммы. Президент страны Эмомали Рахмон с целью ознакомления ходом работы строительства новой теплоэлектроцентрали города Душанбе посетил сегодня данный объект, сообщает пресс-центр президента. Также он добавил, что строительные и монтажные работы на этом крупнопромышленном предприятии продолжаются качественно и круглосуточно. По информации ответственных лиц, в первую очередь ТЭЦ будет запущена к концу этого месяца и полностью функционировать в предстоящую зиму. Представитель руководства китайской компании ТВЭА, который занимается строительством данного объекта, подчеркнул, что мы заинтересованы в максимальном привлечении рабочих из Таджикистана, однако желающих из числа местного населения немного.
Он напомнил о размере оклада простого строителя, который составляет 2500 сомони, и призвал на работу специалистов и рабочих сферы строительства Таджикистана. Трудно в это поверить, если сравнить с тем, что простой таджикский рабочий в Москве получает в среднем около $600, из которых больше половины он тратит на квартплату и пропитание. Путешественники, любители гребли на каноэ Бен Лак, Нейт Клема и Мэтт Клема, еще два туриста, прибывшие в понедельник в Таджикистан, уже несколько дней не выходят на связь. Последний раз путешественники, выходцы из штата Колорадо, отправили сигнал СОС со спутника в среду, сообщает Озодагон со ссылкой на посольство США в Душанбе. Также Озодагон сообщает, что телефон путешественников не отвечает, и только дважды они смогли выслать сигнал бедствия. По звонку их местонахождение было локализовано в пределах национального парка Памира. Бен Лак, Нейт Клема и Мэтт Клема являются студентами, взявшие академический отпуск на год, чтобы поплавать в разных странах на каноэ. Далее они намеревались через 2 недели отправиться из Таджикистана в Непал и потом в Китай. Родственники пропавших жалуются на бюрократию таджикских органов, а посольство США выражает недовольство тем, что комитет по чрезвычайным ситуациям не подключается к поиску. Йодгор Файзов, глава офиса Агахана в Хароге, сообщил, что в Мургабском районе найдены 2 байдарки американских туристов, а также он сообщил, что поисками туристов активно занимаются правоохранительные органы области, программа «Фокус» Агахана и сотрудники комитета по чрезвычайным ситуациям. По сообщению заместителя председателя АКБАО, по оперативной информации, след туристов пропал на территории Мургабского района. Вчера поисковая группа из числа представителей программы «Фокус» и комитета по чрезвычайным ситуациям облетели этот участок, но следов туристов не нашли. По словам местного водителя, он видел туристов последний раз, когда тот отвозил их к месту высадки на территории Мургабского района. Туристы рассказали, что намерены пересечь речку Алтымазар и направиться в Кыргызстан.